все, приехали. Ну что, идем погуляем? Подышим свежим воздухом? Ну, пойдем. Только мы Сиреноголового не встретим. Нет, конечно, я ж вам уже говорила, Сиреноголового нет. Это выдуманный персонаж. И все, пошли гулять. Ура! Свежий воздух! Ура! Какой хороший свежий воздух, Ага. Только мне этот лес вообще не нравится. Обычный лес, зимний лес, просто он еще без снега. Идем погуляем. И какой-то жуткий и страшный. Думаю, мы здесь никого не встретим. Ну нет, конечно, я уже об этом говорила. Да. Ну вот. Тогда побежали! Я тебя догоню! Это что? Интересно, кто его сломал? Может, это Сиреноголовый? Нет, это не может быть. Ну, когда побежали дальше? О чем я сейчас пройду? Вот тебе и нету Сиреноголового. Надо убегать. Мама, вы слышали? Что слышали? Ты бы еще бы сказал, что ты звук сирены услышал. Да, звук Сиреноголового. Ну ты фантазер. Это точно, что ты фантазер. Что это за звук? Это точно звук Сиреноголового. Ага, а я вам говорил, а вы мне не верили. Верим! Смотрите! Это Сиреноголовый! Надо бежать отсюда! Надо скорее отсюда выбираться. Убегаем, скорей! Давай быстрее! Давай быстрее, я тоже... Что такое? Заклинило? Дверь не открывается! Почему? Что мы будем делать? Надо прятаться! Да, вам интересно, чем это закончится? Ага. Тогда подписывайтесь на наш канал и смотрите продолжение.